Надежда Кадышева стала самой высокооплачиваемой российской знаменитостью. Вау. Помню, как лет 25 назад взрослые в станице любили коротать вечера под ее песни, под аккордеон. Интересное было время. Честно говоря, я не знаю, как вам за 2,5 минуты расписать то, на что у астролога уходит в среднем несколько часов. Данный материал, скорее всего, будет ориентирован на тех, кто хоть примерно разбирается в настоящей профессиональной астрологии. Ну да ладно, поехали. У нас нет времени рождения, есть голая космограмма. Соответственно, нет понимания того, как раскиданы дома по зодиаку, нет понимания того, что у нас слава, популярность, деньги, самовыражение, партнерство, социальные сети человека и так далее, и так далее. Но есть корреляция со старшим значимым данным гороскопом, конкретно в ее случае гороскоп государства, Солнце и Меркурий. И там в близнецах. У нее еще интереснее. Солнце и Меркурий соединение в конце первой декады, и здесь у нас тригон на Луну в 6 градусе Водолея в гороскопе государства. Фактически это народная любовь. Относительно недавно по близнецам прошел транзитный Юпитер, соответственно, он ознаменовал во многом этот подъем. Даже с точки зрения того, что близнецы, соцсети, Юпитер, расширение, увеличение, социальная лояльность и так далее. Очень интересно. Значит, скорее всего, в ее гороскопе стрелец и рыбы, возможно, связаны с угловыми куспидами, значимыми какими-то. В этом контексте интересен Нептун-Юпитер. Да, там есть транзиты высших планет, но в большей степени, конечно же, на перспективу, отложенную меня, интересует прохождение по связке Меркурий-Солнце. Я думаю, что для нее это будет что-то грандиозное. Через 2,5 года докатится туда Плутон. Сначала пройдется по гороскопу государства по Луне, а потом по Меркурию и Солнцу Кадышевой. Это будет сногсшибательно. Сначала для страны, а потом для Кадышевой. Потом, через еще примерно полгода-год, туда дойдет Уран. И это уже будет более внезапно, более резко, но тоже что-то крайне любопытное. Так что я думаю, что ее подъем в данном случае, он в перспективе, скорее всего, самый такой мощный. Ну а пока что посмотрим, как отыграет себя Уран по Меркурию в гороскопе страны. 2025 год, лето. Все удивятся, гарантирую. Примерно так же, как в 2022 удивлялись в контексте экономики. Только теперь это будет в контексте вообще всей страны. Даже, может быть, флага и гимна. Нашел, что по альтернативным данным ее день рождения может быть 19 мая. Тогда у нее Солнце в 28 градусе Тельца, намного раньше. Такой феерии, значит, в перспективе в таком случае не ожидается. Но зато сейчас есть шанс закрепить этот выдающийся внезапный результат. Телец фиксированный крест.